Действительно, мы имеем большое преимущество в том, что встречаемся друг с другом и радуемся тому, что Господь еще продлевает нашу жизнь и дает нам все необходимое для нашей жизни. И самое ценное, дорогие друзья, это общение друг с другом. Все мы стремимся в небесный обитель, туда, где Христос в свое время сказал, да не смущается сердце ваше. Веруйте в Бога и в меня веруйте. В доме Отца моего обителей много, а если бы не так, я сказал бы, я иду приготовить место вам. И когда пойду и приготовлю место вам, приду опять возьму вас. Часто художники рисуют учеников Иисуса Христа с такими белыми седыми бородами. Но это не так, дорогие друзья. Иисус Христос как раз призывал тех учеников, которые соответствовали Его годам в пределах 30 лет. Но самый молодший среди них кто был? Николай. Был Иоанн. Действительно, Иоанн особую любовь проявлял к своему учителю, потому что он видел в Иисусе Христе отображение Божьего, Божьей любви и Божьей заботы. Хочется сказать, дорогие друзья, о том, что всегда и во все века Церковь Божья нуждалась также в таких людях, или в такой молодежи где-то после 20 и до 40. И мы радуемся тому, что у нас также есть такие молодые люди, мы радуемся тому, что они подкрепляют нас своим пением, и мы радуемся, радуемся этим пением. Хочется сказать, дорогие друзья, что в течение многих лет мы работали и молодежь совершала главную работу в проповеди Евангелия. Представьте себе, приезжаем мы в Сумы, и там на, на, на всю область было 30 живых и мертвых. Ну и откуда начинать, чтобы работать? Нужны люди. И вот когда провели несколько программ в самых сумах, в этих программах участвовал хор из Киева, братья из Киева. И вы знаете, что впервые или на первые крещения приходило больше молодежи, нежели пожилых. Хотя были и те, и те. И для того, чтобы было нести весь Евангелие, нужно было молодежь. На кого же положить все ответственность и всю тяжесть? Самое главное, что эти молодые люди были особо посвящены. И вот где начиналась или открывалась евангельская программа, мы отправлялись с группой молодежи, поселяли их в гостиницах, там мы их и кормили, да, и там распространяли пригласительные, да, и в то же время Киевский хор снова выезжал на новые места, и снова продолжалась евангельская программа. В течение этого времени, дорогие друзья, в течение такого, когда уже атеизм кончил свое существование, да, особый подъем был среди людей. Была проведена программа в Ахтырке, в Лебедине, в Конотопе, в Шостке, в Урине, в Белополе, в Глухове, в Тростянце, в Кролевце и в Путивле. Вы помните, было такое, такое описание. От Путивля до Карпа. Когда мы не добрались до Карпа. Но главное, мы пути тоже взяли. Самое главное, дорогие друзья, что Бог участвовал. Не Дмитрий Иванович, не Димон Владимир, не Тух, хотя и Тух, и Дымон проводили евангельские программы. Но здесь, здесь действовало влияние Святого Духа. Все время, когда приходилось работать, что самая страшная преграда у нас на пути – это были представители власти, уполномоченные по делам религии. Это были очень жестокие, коварные, извините, перелисты. Но в суммах был удивительный человек, то ли полковник, то ли подполковник, замполит армии какой-то, да, его поставили как раз на эту должность уполномоченным по делам религии. Фамилию я помню. Извините. Он очень много сделал, тоже много помогал. Он написал восемь статей в местную газету, прославляя адвентистскую церковь. Вы представьте себе, что делали руководители православной церкви. Они были очень недовольны этими действиями сотника. Так его было фамилия. Он говорил, говорит, Дмитрий Иванович, я во многих церквях был. Это моя обязанность. Но среди множества церквей мне понравилось, говорит, адвентисты седьмого дня. И это было приятно. И когда приходилось выезжать в какой-то район для того, чтобы заключить договор о, о доме культуры, то он поднимал раньше нас трубку и звонил в тот район и говорил, к вам приедет человек из прекрасной церкви, церковь, которая защищает, уважает авторитет Божий и авторитет государственных законов. И многие или некоторые из этих э, зраисполкомов -полком, приходили да, и помогали. Помню в Лебедине, когда мы проводили евангельскую программу, да, и свитки Еговы, они тогда были еще живы. Они принимали людей, уговаривали людей, чтобы эти люди не шли. И этот человек, который возглавлял культуру в Лебедине, он выходил вперед и стыдил их. Говорит, люди добрые, если вы верующие, то вы же покажите наяву, что вы верующие. Я, говорит, вижу, что вы коварные, адвентисты пришли, за аренду заплатили деньги, сделали объявление, а теперь собирают и учат людей. Делайте и вы так, разве мы вам запретим? Но не делайте таких пакостей, которые вы делаете сегодня. Не только в Лебедине были люди свитки Его. Были представители баптистов, представители и других конфессий. И они, встречаясь со мной, говорили, какое вы имеете право здесь проводить евангельские программы. Ведь тут ваших людей нету. Я, правда, просил их, не будем обвинять друг друга, давайте мы лучше придем вот такого-то числа на крещение. И вы увидите, как там всех адвентистов, которые тут в есть. В то время мы крестили 28 человек. Присутствовали и эти руководители церкви, Подойдя к ним, я говорю: вы убедились, что здесь адвентисты Седьмого дня есть? Да, говорю. Да, говорю, нужно как-то искать дружные, дружественные отношения с нами и с этими людьми. Поэтому молодежь, которая сегодня среди нас они тоже имеют тоже влияние Святого Духа, который побуждает их прекрасные действия. Знаете, вот это кафе, которое действительно сегодня э, решается или же делает все возможное, чтобы запустить это кафе. Я понимаю, что это сложная работа. И молодежи не потянуть все это. Но для чего же мы тогда с вами? Скажите, пожалуйста, кто уже не считает себя молодежью? Разве мы пустое место? Поэтому мы должны поддержать этот прекрасный девиз. В свое время апостол Павел писал э, к Тимофею, да, в то, в то же время и... Писал также и молодежи. Там сказано, что молодые люди особенны тем, что они уже сразились в своей жизни с кем вы победили лукавого. Вы победили лукавого. Давайте мы таки найдем это место и прочитаем. Прошу прощения, не Тимофею, а первое послание Иоанна. Это Иоанн пишет такие прекрасные истины, которые необходимы и для молодежи, и в то же время для нас, которые имеем своих детей. Вторая глава, 13 и 14 стих, первое послание Иоанна. Пишу вам, отцы, потому что вы познали сущего от начала. Пишу вам, юноши, потому что вы победили лукавого. Пишу вам, отроки, потому что вы познали Отца. Я написал вам Отцы, потому что вы познали безна... э, безначально. Я написал вам юноши, потому что вы сильны, и Слово Божье <свят> пребывает у вас, и вы победили лукаво. Когда мы читаем книгу, книги Царств, мы встречаем одного такого человека или за семью Илья и его детей. Хотя он занимал высокое положение в Израиле, будучи первосвященником, но он был очень мягок в своем характере. Он никак не мог остановить действия, развратные действия своих детей, в конечном итоге погибли эти дети, погиб и сам Илья. Было весьма страшное поражение. Но замен этому человеку Бог нашел еще не родившегося человека на горе Ефремовой Елкана и его жена Финана и А. Была такая особенная семья. И вот Финана имела детей, а у Анны не было детей. В Израиле до сих пор является позором для тех женщин, которые не имеют детей. Хотя и в наше время мы просто сожалеем, где нет детей. И сказано, она особо имела особое сердце, особое посвящение. И она молилась. Она приходила в святилище, и там молилась. И Или, смотря на нее, подходит к ней, довольно говорит быть пьяной, отрезвись. И тогда она перед ним открыла свою сколь которая действительно многие годы носила в своем сердце. И вот родился Самуил. Она дала завет Господу. Если родится мальчик, то я, Господи, посвящу тебе. И вот когда он уже повзрослел, был отнятый от груди, да, она привела его уже Кирию. рос этот младенец и вот однажды когда он отдыхал Господь возвал к нему Самуил Самуил он прибежал к Илию отец ты звал меня нет сын я не звал тебя но еще второй раз повторилось да. Он снова прибежал к ней и говорит, отец мой, ты звал меня? Нет. Или понимал, что Бог обратился к нему. И вот когда ты услышишь третий раз голос, который уже был дважды сказан тебе, ты скажи, говори, Господь. Представьте себе этот молодой юноша, он выслушал самое отвратительное о своем первосвященнике, и то или говорит, скажи, что тебе сказал Господь, или понимал, что какая-то серьезная весть была передана этому юноше юноша смущался. И или говорит, не смущайся, ты должен сказать мне. И он открыл эту тайну или эту грязь, которую небо открыло Самуил. И Самуил рассказал. С этого момента Самуил был глашатаем Божиим. И после смерти Илия и его сыновей Самуил занял место первосвященника. Это был человек с особым посвящением под руководством силы Святого Духа. И именно при Самуиле были созданы две пророческих школы. Это в Раме, где жил Самуил и Кириа Это было две пророческих школы. Эти пророков, юноши в пророческих школах занимались различным ремеслом и особенно возделыванием земли. Потому что надо было кормить же вот это в пределах 50 человек. Надо же было что-то им дать кушать. Поэтому они работали для того, чтобы пропитать и себя, и всех, кто был в их числе. Эти сыны пророков обратили весь Израиль. Благодаря этим школам появились Илья, Илия, Елисей и Есей, отец Давида. В конечном итоге Израиль стал на свои духовные ноги. И в течение многих лет Самуил был судьею в Израиле. Он решал всякие и трудные, и легкие вопросы не только среди этих пророков, но среди всего Израиля. И вот благодаря этому посвященному юноше Израиль обновился и получил прекрасного царя, о котором мы сегодня утром читаем. И был такой вопрос: да, за что любил Бог Давида? Были разные ответы. И какой бы ответ мы ни сказали, на какой бы вопрос мы ни ответили, все они будут правы, потому что Давид особенным образом любил Господа всем сердцем и всей душой. Помните, когда он написал 50-й Псалом, написал эту песню, которая звучит особо до наших, до наших дней, о котором мы немножко можем вкратце хотя бы заглянуть в эту написанную повесть или песню. Псалтир 50. -й. Начальнику хора псалом Давида, когда приходил к нему пророк Нафан, после того, как Давид вошел к Версавии, помилуй меня, Боже, по великой милости Твоей и по множеству щедрот Твоих изгладь беззаконие мои, но кратно омой меня от беззакония моего и от греха моего очисти меня. Ибо беззаконие мои я сознаю, и грех мой всегда предо мною. Тебе, тебе единому согрешил я, и лукавые пред очами твоими сделал, так что ты праведен, я приговорен твоем и чист в суде твоем. Вот я в беззаконии зачат, и во грехе родила мать меня моя. Что хочется сказать, дорогие друзья? Давид был помазан на царство. Тоже на его. Мы о нем немножко сегодня говорили, что он был белокур с голубыми глазами и весьма красивый. И весьма красивый. Но для того, чтобы занять престол, царский престол, нужно пройти было тоже школу пророков. И знаете, где он на эту школу проходил? В пустыни, в пещере. Он постоянно убегал от Саула, потому что знал, что Саул ищет смерти ему. Пусть Господь особым образом благословит и нашу молодежь, которая действительно могла бы совершать ту же самую работу, которую в свое время совершали юноши в Вавилоне. Вы помните этот эпизод? Все поклонились истукам. Одни трое юноши, которые отвернулись от истука. И все общество язычников и израильтян, они тоже отвернулись от этого золотого истукана и направили свои зоры куда? К этим юношам. Потому что Господь не сохранил. Поэтому в заключении мы скажем одно слово, которое записано Книги Откровения в 3 главе, которое должно воодушевлять нас и укреплять, побеждающему дам сесть со мною на престоле моем, как и я победил и сел с Отцом моим на престоле моем. Аминь.